спортивный стол. И на фоне бледной кожи и лакированного дерева начнут тренироваться. Так банально начинается зима. Луна приобретет другой смысл. И словно ночью захочется спать. Лишь абстрактные сны будут на холмах. Это все, что от него осталось. Ни руки, ни ноги. Лишь растоптанные груши. От них воняет детством. Из моего рта тоже несет. В желудке плюшевый мишка растет. Но придут охотники, живодеры. Творят игрушки живот. Пришьют пуговицу вместо глаз. Как компенсация дадут ананас. А когда он усохнет вообще и станет сухофруктом, пройдет всю и вечная жизнь.